на тротуаре, блядь. Умудрился уставать на пустом месте. Вот стоило ли тебе эксперименты тут делать такие? Настоящий упырек. Ну, Макс, сними его. Что-то свистит уже, блядь. Ой, лошара, а? Не надо таким быть. Че родственник мой, блядь? Называется Капитал Шоу «Поле чудес». Поле чудес, реально. Капитал Да Шоу. сиди так, уже точно никто тебя не объедет. Да все. Маш, гони свою туда.